Ей было 30. Она уходила в ночную смену. На полу храпел пьяный муж. А дочка держала ее за пальто и плакала. «Не уходи». Сын провожал молча, он старше, взрослее сестры на целых 1,5 года. Через 2 дня узнала, что в соседнем городке в одной из отделений нужна медсестра. Ее взяли. Удалось купить старенький домишко на окраине в кредит. Все это время она была словно танк, бульдозер. Нельзя сворачивать, только вперед, не думая о трудностях. Пришла в себя, когда уехал грузовик, оставляя за собой быстро оседающую пыль, а в комнатке с низкими потолками башню из вещей. Когда подняла из колодца ведро чистой вкусной воды, когда затопила печку и дом наполнился теплом, в этом маленьком старом домике они должны быть счастливы. Счастья было много. Солнце в маленькие оконца, утренние купания в реке, теплое крылечко, на котором приятно стоять босыми ногами, первые всходы укропа и морковки на грядке, кофе на завтрак. И ничего, что кофе был самый дешевый, растворимый, а на ужин были пустые макароны. Зато на душе было спокойно. Она оберегала их маленький мир от пытавшегося вернуть семью мужа, вспоминая плачущую дочь. Никогда. После ежемесячных платежей в банк денег оставалось немного, но через пару месяцев вошла в колею. Стала планировать остатки зарплаты и на еду, и на вещи. Она училась надеяться на себя, не кныкать, просто идти вперед. А дети притащили бездомную собаку. Щенок-подросток. Он еле стоял на лапах, качался от слабости и смотрел на нее гноящимися глазами. Сделал 2 глотка теплого молока и упал. Через 10 минут набрался сил и еще несколько глотков. Выжил. Потом появился котенок с дыркой, умирающим тельце, с обугленными пеньками от усов. Тоже выжил. Все выжили. Почти сразу, как только поняла, что они твердо стоят на ногах, что осенью у них будут свои овощи, посадила яблоню. Всегда считала, что если есть свой дом и клочок земли, обязательно должна быть и яблоня. «Вам какую?» – спрашивала женщина в питомнике. «Не знаю», – ответила она и улыбнулась. «Возьмите эту». Она несла домой веточку и даже не представляла, что через несколько лет все будут изумляться медовым до прозрачности яблоком, из которых получается необыкновенно вкусная шарлотка и удивительно ароматное варенье. Один из уголков участка оказался заколдованным. Он, несмотря на солнечность и открытость, был покрыт зеленым мхом. Ветки малины здесь становились рахитичными и засыхали, словно их посадили в песке Сахары, а не в удобряемо поливаемую землю. Саженец кедра 3 года стоял там в состоянии глубокой комы. Потом отрастил на тонком стволике огромную опухоль и скончался. Она плакала над ним, словно над близким человеком, а потом посадила сливу. Веточка сливы, придя в себя после шумной и многолюдной площади, где ее выставляли на всеобщее обозрение, выпила много вкусной колодезной воды, огляделась, увидела вокруг зеленый мохом коврик и воскликнула: «То, что надо!» На 3-й год жизни слива порадовала десяткам первых плодов, а морозной малоснежной зимой замерзла, но не умерла. Последующим летом отрастила на оставшемся в живых остатке ствола толстые ветки и на 2-й год так обвесилась сливами, что все удивлялись, не забывая при этом набивать свои карманы огромными плотными и сладкими плодами. Еще ей отдали саженец вишни. «Если не возьмешь, выбросим». Посадила. За 3 года вишня превратилась в дерево, но плодоносила мало. Она подошла к нему ранней весной с топором. Постояла. «Ладно, живи». В августе дерево было так обвешано крупными матово-блестящими на солнце свекольного цвета боками ягодами, что снова все удивлялись и изумлялись.
не забывая сплевывать косточки. В ее жизни больше не было мужчин. Всю мужскую работу по дому взял на себя взрослеющий сын. И никогда, как бы трудно ни приходилось, не сожалела о прошлой жизни. Мир, счастье, покой в маленьком старом домике лучше, чем жизнь с алкоголиком в квартире с удобствами. Она это знает, как никто другой. Сегодня она варит себе по утрам дорогой кофе, самый лучший. Это ей дети покупают. А с чашкой в руках любит стоять у большого окна. Уже нет тех маленьких окошек, как нет и самого старенького домика с низкими потолками, потому что дом теперь другой, новый, с большими окнами. Другая собака лежит теперь на теплом крылечке, а в кресле другой кот, но все те же деревья зацветут этой весной. Порадует всех сладкими яблоками, огромными сливами и россыпью бордовой вишни. А она будет варить варенье и печь шарлотку. И в доме будет сладко пахнуть ванилью, корицей и счастьем.